Друзья, всем привет! Выехали мы в лес с сыном. Вон он бегает, уже что-то роет. Выехали к нашему водохранилищу. Взяли с собой собаку. Очень долго искали хорошее место. Единственное, что здесь, вон там вдали, куча мусора, потому что люди у нас свиньи. Но в целом местяк хороший. Сейчас будем ставить палатку. Изначально думали ее ставить вот здесь, но потом я увидел вот эту вот неприятную ветку и решил немного переместиться. Там тоже куча мусора. Люди за собой никогда не убирают, я смотрю. Площадка тут большая, хорошая. Выход к морю. Мы завтра, возможно, накачаем лодку. Видно будет. А сейчас будем разбивать табор.
Знімай тапки, поїхали. Це йотка.